Восстановление Израиля является прямым доказательством второго пришествия Иисуса Христа. Потому что в Библии написано 2000 лет назад, послание Луки, что окончатся времена язычников, и Израиль будет восстановлен, евреи они вернутся на свою землю. И мы видим, как это произошло. Мы стали свидетелями, когда почти 2000 лет назад было пророчество, и мы видим четкое его исполнение, и как весь этот Божий проект, он развивается и исполняется. Поэтому язычники должны были сделать свой выбор, они или с Богом, или с Лукавым, или со Христом, или с Сатаной. Каждый должен из язычников сделать выбор. И приходит время, чтобы Израиль он принял Мессию. Поэтому появление Израиля, когда не было страны 2000 лет, и появление – это чудо, это нереальность. Но это чудо, оно свидетельствует о втором пришествии Иисуса Христа, потому что Иисус, он придет в Израиль, Иисус придет в Иерусалим, и первый раз Иисус 2000 лет назад пришел для спасения, чтобы люди могли уверовать и спастись. Второй раз Иисус придет для того, чтобы судить этот мир, и все, кто против проекта Божьего, кто против Израиля, они будут наказаны с Антихристом, и со всеми царями, и со всеми народами, войсками, которые сделали неправильный выбор. Поэтому приготовьтесь ко второму пришествию Христа.